Ну все, выдвинулся. Едем в Казань на загрузку мясом. Потом на Нижний Новгород. Коллеги стоят на Казань. Движение закрыто. Ожидает открытия движения. Всем салам, друзья. Татарам огромный салам. Салам алейкум. Салам пополам. До загрузки 14 километров. Едем грузиться. Печка греется идеально. Термостат отрабатывает идеально. Все хорошо. В кабине аж прям как в бане. Душно. Город тоже засыпало. Что-то зима пришла, прям будь здоров. Самое главное, чтобы без пробок добраться. Без глобальных пробок. Приехал на погрузку. Сугробы здесь, снегу здесь. Ой-ой-ой-ой-ой. Да, зима. Жесть. Сейчас буду развернуться и туда жопой сдавать. Пятой точкой сдавать назад. Задом сдавать, короче. Нападало снега, конечно, блин. Разворачивался. Как прям, блин. Ничего не видно, все белым-бело. Короче, задом на склад будем заезжать. В склад. Заехал тут в сугробы. Охренеть, я тут нагреб. Да, блин. Загрузки зимние. Подходящие. Целая подножка. Их. Их ты, ё-моё. Грузиться будем мяском. Ух. Вот и все. Загрузили меня в куриный филе. Ну, гружен тут, конечно, тут прям как нечего делать. Выехать можно вообще в два счета. Ох, как меня тут тащит передок. Сейчас за документами и поедем домой. А завтра у нас погрузка, или в воскресенье погрузка. В Питер поедем. Замело снежком, засыпало. Такие сугробы здесь. Караул. Главное еще семерку сейчас бы выбраться на семерку домой. А то закроет дорогу и все. Кукуй. Документы получили. Зашел в магазин. Немного отоварился. Купил КЗ. Татарская конина, колбаса из конины, кстати. 600 рублей каталка. Купил конфет к чаю. Такие вот вкусные батончики. Купил вот такой вот классной приправы местного производства. Запах просто сшибает ног. Такой вкусный, прям вы не представляете. За 1500 рублей вот за это вот. Представляете? Это, короче, стоит этих денег. Приправу такой нигде не найдешь. Взял себе чак-чак вкусный. Взял себе батончики к чаю. Взял себе конину копченую. Да что ты. Вот такую конину копченую. 600 рублей. Короче, этот 150 рублей. Эти по 25 рублей. Короче, 50. Это 100 рублей. Это 600, это 1500, и это что-то 600 рублей. Короче, все вот это обошлось в 3016 рублей. Вот цены, да. Ну, а мы все. Сейчас будем выбираться на Нижний. До дома ехать 400 километров. Все. Теперь миссия выбраться из Казани.
всем там татарам огромный салам. Короче, еще раз повторю. Классный город Казань. Чистенько, приятно вроде. И такие адекватные татары. Так что двигаемся. Тормышы юлынан узганда күп сынаулар үтәсе. Кешеле булсын ихтиярың, авыр сынау киртәсе. Тормышы юлы буйлы, берсе кара, берсе ак. Арада шакта сыгылма, арадан соң килә ак. Тормышы юлы буйлы, берсе кара, берсе ак. Арада шакта сыгылма, арадан соң килә ак. Шатлар күп булыр юлыңда, сайла юлның дөресен. Кире борылып карагач, якты булсын һәр эзең. Тормышы юлы буйлы, берсе кара, берсе ак. Арада шакта сыгылма, арадан соң килә ак. Пробка собралась в сторону Казани. В сторону Йошкар-Олы двигаюсь, короче. Пускай тайна из-за того, что семерка закрыта. Двигаемся потихонечку, братцы, двигаемся. До Республики Чуваши. Проходим ГЭС. ГЭС проходим. Какие тут мощные колонны. Сейчас через Чебоксары и на Нижний Новгород. Двигаемся. Спать что-то прям тянет так, блин. Зевот такая прям. 4 часа вечера время. Чебоксары, друзья. Добрался до Чебоксар. Снег даже не перестает. Сыпет и сыпет. Сыпет, будь здоров. Двигаемся через город на сквозную. Как бы так вот. Потихонечку стараемся как бы аккуратничать, потому что на дороге у нас каша. Движение опасное. Я, блин, еду не 2, не 1,5, блин, жесть. Хоть спереди отвал вешай. Из-за места дорожника, блин, КДМки. Дорожку защищай. Двигаемся по чуть-чуть. Время уже 16:17. Все. Проехали Чебоксары, все замечательно. Вышел на М7 трассу, нифига не чищенная, блин, каша-малаш на дороге. Снег сыпет, не перестает. Потихоньку доберемся, надеюсь, все будет хорошо. Надеюсь на наш профессионализм. Да, работаем, братцы. Аккуратно едем и стараемся держать дорогу. Почему молчишь? Ты что, меня не слышишь? Мне не говоришь, что без меня не дышишь. Я устала ждать, пока короткие гудки заменят грустные слова. Нифига себе, фуры до сих пор стоят на обочине. Я уж в Казань скатался, вернулся уже, еду в сторону Нижнего. Фуры до сих пор стоят на обочине. Вот это да, конечно, зима привалила. Вся обочина из фур. Вот это, конечно, капец полный. Какие у них, представляете, здесь простои, блин, жесть.
Да уж капец. Стоянка вся забита, трасса вся забита, обочина. Дорожники не успевают дорогу почистить. Вся вон дорога в каше. Одна полоса. Из двух одна полоса только рабочая. Насыпало снегу, конечно, да. По сути, у меня вообще дорога легкая должна быть, так как фур мало на дороге, как обычно. Потому что с Казани дорогу закрыли. И вот, в принципе, 1, 3, 5 фур встретится. В принципе, так уже, как говорится, едь потихонечку. Воротынец. Двигаемся дальше. Опять у нас огромная колейка на Казани. Мало того, фуры, за ними еще и легковые машины. Газели, легковушки. Капец, конечно. Работка. Поднавалил. Я думал, вчера хуже будет, а сегодня еще хуже. С Москвы много машин катится. Двигается в сторону Казани. Поэтому, блин, накопилось, конечно, очень много. Представляете, какая дистанция, пробка накопилась. Охренеть просто. Друзья, до долины под Кстовом находимся. Ребята, зима и зима, чё вы? Каждый год такое бывает. Пробка у нас. Пробочка на нижней. Ничего, вроде как-то потихоньку двигаемся, что-то как-то плетемся вроде. Че, друзья, ДТП у нас на обе стороны. Никак не можем уехать, переехать. Плетемся потихоньку. В долине встали. В долине плетемся. Добрался до Гороховца. Вот она, стоп-линия. А вот здесь светофор. Короче говоря, вот сижу я за рулем вот так вот, да. Чтобы светофор посмотреть, надо вот так вот наклоняться, смотреть, сколько там времени осталось, когда светофор загорится. А прикинь, если бы я еще ближе подъехал, грубо говоря, вот так вот, все, вот моя голова вот так вот. Вот я вот так вот смотрю, нифига не вижу. А если бы еще ближе подъехал к стоп-линии, тогда вообще нифига ничего не видел бы. Сижу так вот, наклоняюсь, смотрю, сколько там осталось. Пипец, конечно. Весело. Все продумано. Когда делались знаки, точнее эти дорожные полосы, разметку. Да. Да ладно, что, фигня все. Проходим Гороховец, потом Вязенки и Владимирская объездная убитая. До Владимирской ушатанной, убитой, уандошенной дороги. И еду потихонечку. Бывает по встречке проезжаю, бывает по обочине проезжаю. Лишь бы сохранить рессоры, сайлентблоки, короче, всю подвеску, лишь бы сохранить, не ушатать. Слева идет платная дорога, идеальная. Но мы едем вот по такой вот укатанной, охренеть дорога, короче говоря. Я не знаю, как назвать. Это просто конченая дорога. От Димитровграда, получается, объездная в сторону Клина. Охренеть просто здесь дорожка. Извиняюсь за выражение, просто дорога. Жесть, бляха. У меня новая поломка. Отказало зеркало. Не работает подогрев зеркала. Слева работает, а справа ни хрена не работает.
А он ни хера не греет. Сперва верхнее зеркало сдохло, потом нижнее зеркало сдохло. Всем привет! У меня наступил утро. Расшториваемся. На улице уже светло. Заехал на стоянку ночью. Переночевал здесь. И все. Поспали. А то еду. Вставать некуда. И вот заехал, короче, на стоянку на десятке. На М10 трассе, федеральной трассе в сторону Питера после Москвы. Ладно, сейчас все это мы застегиваем в шторки. Одеваемся, пойдем сходим в кафе, перекусим и поедем дальше. С утра каша с блинчиком и 3 в одном кофе. Кофе какой-то будет подозрительный. Что за кофе, хрен его знает. Взял, короче, себе компот. Всем доброе утро. Ну, отдохнули, поспали. Ну и можно, как говорится, выдвигаться. Добрым утром всем, друзья, кто только встал. И всем хорошего, удачного дня. Ну, мы поехали в Колпино. Ой-ой-ой, буксуем. Смотрите, это деградирующий деградант. О, поставил лампочки стробоскопные в габариты и едет. Деградант деградирующий первой степени. Пацаны, вообще, ребята, классно. Вот представляете, вот это да. Ходим на платную дорогу. Проехали Тверь, поехали на платку. Вот все ценники на проезд по платной дороге. Сейчас стекло намою. Вдруг кому понадобится. К платной дороге берем билет, берем средний, туда, не знаю, туда здесь пофиг. И поехали. Берем билетик и поехали. Сделали перекур. Остановился на платной дороге, на выделенку, на стояночку. Поставил самовар. Сейчас покушаю салатик вкусненький. Вчера покупал. Оливье. Всем приятного аппетита. И закончили мой маршрут. Оплачиваем и едем дальше. По-старому. Все по-старому. Вернулся. Доехал до Магнита. Все, сейчас регистрируемся в охрану. Заезжаем на территорию. Отдаем документы. Ну и все, заканчиваем весь процесс рабочий. Так что, друзья, вот как-то типа того. Ну что, друзья, у нас, как говорится, скучно без работы не сидим. Надо проводку раздраконить. Вот это вот фонарь моргает, лампочка. Надо электрику драконить и ремонтировать. Пойдем за лезвие и за всеми инструментами и будем опять ковырять больное место. Раздраконил. Нашел вот обрыв. Тут еще буду сейчас искать обрыв где-то. Гнилость. Короче, пипец этой электрикой. Да, как видите, ни хера не горит. Все там раздраконил. Сейчас буду заниматься чертовой электрикой, ё-моё. Тут зеленый провод, он подсгнил, короче говоря. Все разобрал нафиг, ковыряюсь. На улице снег идет. Пин сгнил, черт его возьми. Да, блять, пипец. Ремонтировал проводку. Пин отремонтировал. Там тоже. Сейчас изоляцией все замотаю. И будет в порядке. Потом стяжками все стену уберу.
Надолго ли, ё-моё? Тут метель, а я электрикой занимаюсь. С ума сойти. Зима началась по полной программе. Все, отремонтировал и веку. Короче говоря, провод я просунул. Короче, там на время мянку сделал. Все тут заизолировал. Вроде пока пойдет, я думаю, до конца зимы-то. А летом уже или весной по теплу будем все это исправлять. И если в ближайшее время не продадим машину. Хотелось, конечно, продать ее нафиг. И так все, в принципе, работает. Да, однако делишки. А, я фонарь забыл закрутить. Сейчас фонарь закручу до конца. Чуть-чуть не забыл кое-что. А то потом потерял бы саморезы. Ну вот, все горит. Все функционирует. Да, однако. Вот новый день. Размышлял заниматься электрикой фургона. Да, все грязно, блин, ужас. Сейчас анкартон достану, буду что-нибудь ковыряться. Плюс 2, плюс 3 на улице в Питере. Выбрался с Магнита, еду на погрузку, а потом на Ярославль. Грузим что-то там в районе 5 тонн, 19 палет. Катимся, короче, на улице плюс 3, грязище, караул. Занимался электрикой, в итоге все равно особо половину нифига не сделал, что-то не работает. Надо смотреть там, короче, что переделывать нафиг. Займусь как-нибудь, время будет, надо заниматься. Так что качусь на погрузку. 7 в Питере. Нормально. Питер славится своей погодой. Качусь, братцы. Работаю. Грязь. В душ. Помылся. Переоделся. Привел себя в порядок. Теперь можно работать. А то что-то, думаю, приеду на загрузку, загружусь. Ну и что? Потом полечу в Ярославль. Второй день грязный буду. Как-то не очень камильфо. Ну а так все. Помылись. Все в порядке. Поехали на загрузку. Все. В 1000-й раз, ну это все. Загрузили меня дезодорантами. Поедем в Дзержинск. Ага. Язык мой балабол. Поедем в Ярославль на Магнит выгружаться. Так что вешаем пломбу и погнали в Ярик на выгрузку. Послезавтра у нас выгрузка. Можно ехать. 880 километров до Ярославля. Маленько постоим в пробках. Тут авария, пробки. Поэтому ничего страшного. Дорога. Ничего не поделаешь. Ну и поехали. Заезжаю на КАТ. Объездная. Пробка у меня есть капец. Собираюсь в пробке вставать. Мосты высокие здесь. Мост через реку Нева. Впереди у меня пробка большая будет на съезде. Она какая, блин, красная, обалдеть. Ехали в направлении Череповца. В первый раз в жизни побудем в Череповце. Мимо Череповца проедем. Съезд. Тут маленькая пробочка будет небольшая. Так что, друзья, двигаемся. Пробки, но как всегда у нас говноеды появляются по обочине. Да, друзья. Вот еще один говноед. Ну, я говорю, нормальных людей мало, адекватных людей мало. Один он. Приезжаю заправляться в дизельное топливо. Надо до полного бака залить. И, как говорится, дальше ехать. Уже не переживать за топливо. Поработали и будет. Паркуемся и
ночевать. Время 12, почти 23-25. Утомился маленько. Парковочку выбираем и на бачок.